Ну, подъезжай быстрее, пошли. Куда? К ним, давай, давай, паркуйся. Даже они тот вот без контакта Ой, у меня сейчас все зафиксировал этот. Пиздец. С какой скоростью он летел? Он живой там, нет, девчонки? Да, выйдем. Это выйдем. Ой, мамочки. Надо вызывать. Да. Мы же видели свидетелей. У меня еще этот зафиксировал. Ну-ка. Внимательно следует читать текст документа, что вы соглашаетесь с проведением медэкспертизы, а не с ее результатами. Ух, ёкарный бабай. Я сохранил. Твою мать, нихера себе! Капец. У тебя работает штука эта? Да, конечно. Ой, боже. Да. Стол, что ли? А? Стол? Да, вон, ага. Папа, как он поворачивал, что ли? Поворачивал, что ли, стол? Ничего. Что это? Резануло. Резанул? Охренеть. Уже убитая, господи. Все нормально. Все нормально. Все нормально, все хорошо. Все нормально. Это дебил.
Есть контакт, нахуй. Как мы вас изобличим, это ж в башке рванет. Это опасно. Это очень опасно. И в автошколы наконец-то ввели новую дисциплину. 12 часов преподавания, в том числе и практические занятия. Ладно, обязательно никого не было, заворачивай ты как хочешь. Неуважуха. Вот, а нифига, смотри. Зашибись, он, по-моему, нам по зеркалу. Нет, зеркало нам. Пиздец.